Всем привет! С вами Бай Добро и это мой видео урок номер 4 по плетению вот такого-то фенечки Перуанская волна. Это моя первая была фенечка Перуанка. Ну, сейчас я плету уже далеко не первую и далеко не вторую, поэтому смотрите. Если вам нравится эта фенечка, то учитесь ее плести. Итак, для работы нам понадобится мулинея. Количество цветов не ограничено, то есть чем больше цветов в вашей фенечке, тем она будет у вас объемнее и красивее. Я взяла три цвета. Длина каждой нити составляет от 1 метра до 1,5 метра, в зависимости от длины вашей фенечки. Каждого цвета мы берем по две нити. И еще, забыла вам сказать, нам понадобится два вот таких вот шнурка. Это, ну, э, в моем месте это атласный шнур. Вы можете выбрать на любой вкус. Можете выбрать шерстяную нитку, ну, в общем, какой-нибудь толстый шнурок или какую-нибудь толстую нитку. Вот в этой Фенечки у меня тут тоже точности такой же шнурок, то есть вот он черного цвета на косичке. Итак, начнем. Немного для вас тут я заготовила уже, поэтому давайте с вами начнем. Вот так. Мы берем одну нитку. Эта фенечка будет состоять из угловых узлов, то есть узел вправо или влево, или узел влево, узел вправо. То есть вот мы сейчас делаем один угловой узел. Вот. вот. И точности также на другой ниточке. Ну, то есть на шнурочке. Следующую нитку тоже также проплетаем. Не бойтесь, если у вас с первого раза фенечка не получится. У многих с первого раза фенечки не получаются, поэтому не стоит расстраиваться. Просто стоит немного терпения, учебы, и тогда все получится. Не забываем оставлять э, немножко ниточек, чтобы у вас получилась волна. И рядочки поправляем, чтобы не осталось шнурка, было видно, и не надо. Вот, то есть две ниточки мы с вами проплели. А, так, сейчас мы проплетаем оранжевые ниточки. Их проплетаем мы точно так же. забываем оставлять, то есть немножко ниточки, то есть вот так. Вот. Убираем нитку проплетенную берем следующую нитку проплетаем ее в точности также в общем все нити проплетаем в точности также но не застав... не забываем оставлять бахромушки то есть саму нашу волну с вами вот Эту перуанскую волну я решила сделать такой более яркой. Вы можете подобрать на свои вкусы. Обычно э, в перуанской волне в этой финишке сочетаются. То есть цвета от белого до голубого обычно многие делают. Но я на это внимание как-то больно не обращаю, потому что мне нравится плести своими цветами. Поэтому вы тоже можете не символизировать цвета. Так. И тут точно так же. В общем-то, везде все повторяется, только с каждой стороны саму волну она все больше больше идет с каждым узелочком вот так вот тут немножко туго затянула Туго затягивать не нужно потому что волна может у вас не получиться если вы будете сильно тугу затягивать Вот такая вот у меня получилась волна. Следующее, чтобы начать делать следующий рядок, то есть мы начинаем с тех же нити, то есть в обратном порядке, то есть начинаем с красных. Сейчас, чтобы вам было лучше видно, то есть вот начинаем с вот этих вот красных ниточек. И проплетаем в точности в таком же порядке, то вначале красный, потом оранжевый, потом фиолетовые ниточки. Всем спасибо за просмотр. Я желаю вам ровных феничек. Удачи в плетении. Если вам понравилось мое видео, поставьте палец вверх. И когда появится мой канал на Ютубе, вы можете подписаться на него. Всем удачи, всем пока!